Как весело, ярко пылает камин, а чайник поет и клокочет, клокочет, как будто он в доме один и делает все, что захочет. А черный пушистый ласковый кот с пленительным именем Томми считает, что именно он — это тот, кто главным является в доме. За окнами стужи, туманы, снега, а здесь, как на старой гравюре, хрусталь и цветы, и оленьи рога, и лампы, огонь в абажуре. Я знаю, и это пройдет, развеется в мире безбрежном. И чайник кипящий, и медленный кот, и женщина с профилем нежным. Но все же, покуда мы в мире пройдем, свой плащ беззаботно накинув, пускай у нас будет наш маленький дом и доброе пламя в каминах. Пусть глупую песенку чайник поет, и паром клубится встречайка, и встретит нас Томми, пленительный кот, и наша, и Томми хозяйка.